Что, в принципе, первую половину плохо начали, много допустили ошибок. Кривой Рог хорошо играл в защите, заставлял нас ошибаться. Мы спешили, сбились на трехочковый бросок. И, в принципе, закономерно была первая половина такой счет. Во второй половине уже вроде вернулись, но, как оказалось, поздно. И немного, может, не хватило нам в конце везения. Результат, в ну, Во-первых, хочу сказать огромное-большое, такое огромнейшее спасибо болельщикам, которые устроили сегодня невероятное настроение на игру. Да? Вот это, этот накал еще во многом им благодаря получался, что получилась хорошая игра. Еще после игры они тут с черкасскими болельщиками устраивали тут перформансы, друг другу аплодировали и так далее. Сейчас это очень важно, чтобы друг друга все поддерживали. Нашу команду поздравляю с победой. Мы добыли три победы домашних, как и хотели. Причем последние две принципиальные соперники Николай Черкаса, которые с нами конкурируют. Сейчас выезды в Одессу Южный. Тоже можно вот, там добыть две победы, я считаю, потому что мы набираем сейчас немножко ход, и нужно это, эту победную волну держать как можно дальше. Два момента. Момент, в котором Кривой Рог выиграл, и момент, в котором Черкассы проиграли. Выиграл Кривой Рог в том, что за счет своей защиты. Очень хорошая, особенно в первой половине. Агрессивная, жесткая, классная защита. Мы оказались к ней не готовы, оказались не готовы прежде всего к такой жесткой игре. К сожалению, в этом чемпионате таких игр это была первая игра. Даже первая игра с Крывым рогом дома у нас э, Рог не показывал такой защиты. Сегодня они молодцы, мы оказались не готовы к такой защите. И, с одной стороны, хорошо, будет нам урок, и будем знать, как работать на тренировках и как играть в дальнейшем. Еще два с половиной круга. Ну и момент, в котором мы проиграли, это прежде всего то, что мы не реализовали там сегодня, хоть у нас и неплохой процент реализации в конце игры, но мы не реализовали нужные, важные броски в свои броски, легкие броски, трехочковые, которые разыгрывались. Не так много Крыворог давал сегодня нам сыграть комбинации, но те комбинации, которые проходили, мы имели подготовленный хороший бросок, мы его не реализовали. Ну и в конце эти два промаха немножко, немножко не повезло, а так в целом. Я рад, что команда вернулась. Благодарен болельщикам и Криворожским, и Черкасским. Большое спасибо ребятам из Черкас, что приехали поддержать. И благодарен игрокам, потому что они, они не опустили руки и бились, дрались до конца. Я думаю, зал заслужил сегодня такую игру. Присоединяюсь ко всем, наверное, поздравлениям. Вторая волейбольная игра. В такой обстановке, знаете, играть не просто приятно, а наверное, гордость охватывает и за город, и за команду, и за болельщиков. Приятно им дарить радость, так скажу. К сожалению, я сорвал голос, не могу громче говорить. Что касается ледольной концовки, считаю, что виноват я. Я передержал основную пятерку в игре с Николаевым. И где-то сегодня, наверное, недостаточно было ротации. Но добились того, чего мы очень хотели. Мы играли с прямыми конкурентами, и нам очень нужны были эти две победы, для того, чтобы спокойно, без нервов готовиться к игре с Одессой и с Южной. Зная о том, что Одесса сегодня выиграла и набрала ход, я думаю, что просто не будет. Тем более, что не будет такой поддержки. В раздевалке сказал ребятам спасибо за самоотдачу и, наверное, за победу. победы. Очень, наверное, приятно такие минуты и очень хорошо, что они есть. Еще раз всем спасибо будем стараться продолжать в том же бифе.